Ремонт в прихожей, в комнате, в гостиной, в кухне, там еще в одной комнате. Тут у нас кладовка и тут у нас санузел. Вот что у нас получилось. Так, и по порядку. Здесь у нас появились ГКЛ-короба. Сверху на эти ГКЛ-короба приклеилась плитка. Здесь у нас плитка. Там со смесителем. Здесь у нас ванная. Ванная у нас с этой стороны закрыта тоже ГКЛ-коробом. Сверху сделана плитка. И с той стороны сделано отверстие для прочистки канализации, если вдруг потребуется. Ревизионное окно там сделано. Здесь раковина. Здесь тоже сделан короб. Это короб, в который вмонтирована инсталляция с унитазом. Унитаз у нас подвесной. Здесь зеркало со светильничком. Здесь выключатель светильничка и розетка. Так, что у нас еще? Тут у нас проходит стояк, стояковые трубы. Это сам стояк, это трубы приходящие, это у нас вентиля, фильтра и счетчики. И счетчики. И сделано простым окошком пластиковым. Здесь гигиенический душ, розеточка для стиралки. Там снизу сделаны выводы для стиральной машины. В будущем она здесь встанет. Дверь поставлена. Плитка уложена на пол. Вот. И вот так вот красиво сделаны стены. Вон там вытяжка. Натяжной потолок с точными светильниками. Вот. Плитка запилена под 45 градусов везде. Здесь вот такое панно. И вот здесь вот такие вот полочки сделаны. Вот так вот. Работа заняла 1,5 недели. Про прихожую заменена дверь. На полу плитка, вот с таким вот красивым панно. Установлено зеркало, двери, потолок натяжной с точными светильниками. Сделана подставка для роутера, для Wi-Fi. Установлен щит внутренний с разводкой. Так, здесь у нас кухня. Сделана кухня. Вот такая вот кухня в таком красивом цвете. Сейчас пройдемся, все покажу и поподробнее расскажу. Все. Здесь вот совсем скоро сюда заедут люди уже жить. Так, здесь выровнены были стены под декоративку, нанесена декоративка. Сделана ниша под шторы. Это натяжной потолок. Это сделаны светильники. Здесь будет стоять обеденный стол. Тут у нас дверь. Здесь вот такой вот стол с рабочей зоной. Здесь у нас кирпичики декоративные выложены. Здесь под телевизор сделано место. Здесь он будет висеть, и телевизор будет закрывать эти розетки, их не будет видно. Вот кухня. Нами была собрана, установлена, уже готова практически к эксплуатации. Сейчас краны закрыты. Тут вот установлено стекло, и здесь установлено стекло, а здесь просто кирпичики.
Вот здесь сделан выключатель, он будет включать подсветку. Вот здесь вот над рабочей зоной, здесь вот провода для него выведены. Здесь вытяжка, шкафчики. С доводчиками. На полу плитка. Тут вот подсветка рабочей зоны. Вот установлена дверь. Ну все. Так вот. Работа выполнялась здесь за сколько? Здесь работа выполнилась у нас за почти 2 недели. Ну там с доставкой материала и со всеми делами. Вот. Все. Готово. Здесь будет гардероб. Здесь просто выровнены стены и покрашено. Сделан ГКЛ короб, в котором вот так вот спрятаны коммуникации. Они отсюда идут только на кухню. Здесь должен быть второй санузел, но второго санузла решили не делать, сделать кладовку. Или гардероб. Здесь тоже плитка. Здесь еще что-нибудь. Ну что за Спасибо. кадр не попасть. И здесь вот такая вот комната. Здесь с подсветкой. Здесь будут висеть красиво шторы, красиво подсвечены. На полу ламинат. Стены выровнены под обои, клеены обои. Здесь возведена перегородка для гардероба. Здесь установлены двери купе. Здесь гардероб. Здесь тоже выровнены стены под покраску и покраска. На полу ламинат, розеточка для каких-нибудь целей. Для сушилок и так далее. И светильник на натяжном потолке. Вот так вот.